Калина с медом на зиму является распространенным методом лечения простуды, гипертонии и других заболеваний. На основе этих компонентов готовятся отвары и настойки. Полезными свойствами обладают не только ягоды, но и кора. Собирать ягоды необходимо в конце ноября, когда пройдут первые заморозки. При воздействии низких температур из калины уходит горечь. Сама калина имеет горький привкус, который мед нейтрализует и делает полезные для здоровья ягоды невероятно вкусными. Смесь, которая получается из меда и калины, по эффективности лечения многих болезней не уступает лекарствам. Обычно медово-калиновую смесь готовят так. Ягоды калины ошпарьте кипятком и протрите через дуршлаг или сито. Добавьте к калине мед в пропорции 1 к 1 и хорошо перемешайте. Принимайте по 1 столовой ложке натощак, и витаминный запас на день обеспечен. При болях в горле и хрипоте 1 столовую ложку калины залейте 1 стаканом кипятка, укутайте и дайте настояться не менее 2 часов. При ангине полощите горло 3 раза в день, а при хрипоте пейте по 1 столовой ложке 3 раза в день. При бронхите разомните 3 столовые ложки калины и смешайте с 3 столовыми ложками меда. Залейте эту смесь 1 литром кипяченой воды и варите 10 минут. Процедите и пейте как теплый чай. Также такой чай хорош даже при воспалении легких. Для избавления от повышенного давления перемешивают ягоды и мед в пропорции 1 к 2. Для этого пригодны не только свежие плоды, но и заготовленные методом заморозки. Для поднятия иммунитета нужно смешать калину и мед поровну. Такую смесь настаивают в холодильнике 7 дней, а затем принимают перед едой 3 раза в день. Нельзя употреблять медово-калиновую смесь при болезнях почек, беременности, подагре, артритах, повышенной кислотности желудочного сока, мочекаменной болезни. Не стоит и злоупотреблять этим средством, поскольку мед может вызывать аллергию. Берегите себя. Всем крепкого здоровья и долголетия.